Это вам не гидроусилитель на Форде. Это самый главный запчасть, сердце автомобиля. О, нифига себе. Два брата акробата. О, антифриз сразу побежал. Сейчас и антифриз сольется, и масло. Ребята, всем привет. Ну что, настал тот долгожданный день, когда мы нашли тачку с двигателем. Каким двигателем? G4K, G4KD. Короче, что-то из этого. Знакомый человек говорит, что у него обнаружили в цилиндрах задиры. Болезнь вот этих 2-литровых 2.4 моторов на Сорентах, Оптимах. У него i40. Ну, не только, то есть, как бы на Сорентах и Спортейжах эти двигателя стояли. Короче говоря, сейчас мы едем в сервис. Мы, это я. Миша разбирает уже этот мотор. Он уже начал. Позвонил мне, говорит, приезжай, будем смотреть. Давайте посмотрим. Такая интересная история. Что же там случилось? Почему интересно? Потому что этот двигатель даже масло не ел, хозяин сказал. Я говорю, ну как там? Задиры же. Достоверная информация или нет? Посмотрим. Сейчас зайдем, как обычно. Россияне, привет! Ой, братья мои, привет. Я вам предысторию расскажу. Он мне даже сам сказал, иди, говорит, у нас 3 машины с такими моторами, короче. Иди, говорит, Диман, запиши видео для всех. И знаешь, он каждые 10 минут меня звонит. Я даже номер не сказал, я наизусть знаю, братан. Че, можно загнать через 40 минут? Я говорю, хорошо, через 5 минут позвонишь. А можно через 40 минут? Только что звонит ты. Ну хорошо, я еду. А он мне звонит, говорит, Дима, мне надо свечки срочно поменять, пожалуйста, ты где? Я говорю, в гараже. Сейчас я подъеду. 20 минут жду, полчаса жду, 40 минут, час проходит. Думаю, да что я буду ждать? У меня свои дела есть. Я сел, поехал домой, приезжаю домой, он так мне не позвонил. Все, на следующий день, слушай, Дима, я не смог. Спасибо. Спасибо, что ты позвонил мне вчера. Сказал, что ты не смог. Теперь смотри, прикол. Он заехал туда. На ромашку, там, пацану к моему знакомому. Они посмотрели, залезли камерой сюда. Не знаю, что за камера. Такая же, как у нас супер китайская камера, походу. Но это ладно, полбеды. Короче, залезли, говорят, у тебя задиры. Дима, мне надо движок ремонтировать. Ради бога, посмотри запчасти. Посмотрел запчасти, все. Хорошо. Я говорю, ну ты мне расскажи, у тебя масло жрет? Нет. Такое бывает? Бывает. Это болельский. А стук будет, да? Да. Вот Kia Sportage 52 тысяч пробег был. Да? Жестко как дизель работал, масло не жрал. Да ты чё? Я снимаю. А чё стучит-то? Поршень об цилиндр, что ли? Вот так. Да ты чё? Да. Ладно. Это 2-литровый, братан. Я тебе скажу. Ну и 2.4 тоже, да? Бывает такая проблема? Ну, я 2-литровый больше встречал. Короче, если это... штук 3 или 4 меняли. Optima Sportage, да? Sportage или это Hyundai X35 есть который? Да, точно такой же мотор. Да, да. Вот на нее я меняли уже. Такие дела. Ладно, что, будем посмотреть тогда? Давай я воздуха сняли, пустой коллектор готов. Теперь уже просто. Ну ты, А, G4N, вот он мотор. Ну, цепляют трубки. Слил антифриз. Трубки охлаждение снимает и патрубки. Ну весной полностью снять хочешь сразу, перед тем, как двигатель вытащишь? Мешает. Ну давай тогда я пока капот сниму. Специально, говорят, мы забыли вам сказать, говорит, двигатель задира. Оказывается, вот это мороз, брат, когда ты запускаешь, когда холодный запускаешь, говорит, они пока это двигатель... Смазка нормально начнется. Смазка пока не начнется, говорит. Масляное голодание, да? И поршень на гизе пустой ходит. Сухой. Сухой. Да. За это начинается задир. А знаешь почему? Здесь, походу, в этих моторах форсунки на поршень масляный-то нету. Да. Нету же? Помнишь, как вот, допустим... Через поршень разбил. Но этого мало. Да. Ага. Хрен, надо посмотреть. Да? А что, у них такие двигателя слабые? Ну как, не слабые. Видимо, проблема именно в самих цилиндрах. Какой-то, я не знаю, блок такой. А, подожди. У него же алюминиевый блок. Да. Короче говоря, я слышал такую версию, по крайней мере, я не знаю, она правдоподобная, нет. На этих движках именно геометрия блока ведется. Геометрия блока сама, то есть не цилиндр, вот он алюминиевый, и со временем нагревы, остывания, вот эти все, короче, и начинается проблема. Миша, вот такое возможно? Да. Ну вот. И все, он вот такой становится просто, этот блок. Новый двигатель сейчас заказывать надо? Ну,
Гильзовать? Свой гильзовать? Да, просто я не знаю, насколько это вообще, как бы... То есть человек говорил, что проблема именно-то, по сути, в самом блоке, в самом материале этого блока. Это беда. Ну, все японские двигатели, они все алюминиевые, они нормально ездят. Да. То есть, соответственно, скорее всего, Материалом похоже. здесь сплав самого блока, видать, где-то что-то ложанули, короче, корейцы. Якобы это основная проблема. Но мне интересны именно сами цилиндры. Что сейчас там творится. Все, Миша уже полез. Миша, ты глушитель уже откручивать будешь? Штаны снимешь, да? Штаны, сам штаны не снимай только. Значит, чтобы мы шкив тут открутили сразу, чтобы он не мешался, Миша открутил. Открутили патрубок нижний радиатора вместе с креплением к термостату. Ага. Проводочка, все. Рампу просто отсоединили. Стартер тоже сняли. Бублик открутили. Гидротрансформатор. Он-то просто повыше просто чуть-чуть. О! Ну-ка, давай. Радик, ломаем твою машину. Ты там не плачешь? Нормально, смотри, корвалол не пей там. На, чумка поставил. Компрессор скинули. О, вот, все, пошел. Шкив, это что мешает? Ух, блин. Вроде небольшой, да тяжелый, да, скотина? Но... Братан, представляешь? Че? Масло забыл слить. Масло все-таки забыл слить, да? Ну ладно, че. Пацаны поддержат, они сильные. Сольешь. Я ему говорю, там по-другому не так. Сняли крышку клапанную. Сейчас открутим распредвалы, скинем цепь и будем снимать башку. Пока хозяин не приехал, надо побыстрее. Этого? Все, меня это оставит, понимаешь? Ты спрашиваешь? Да, меня это оставит. Все менять. Не спрашиваешь такие вещи, которые сам знаешь. Вторая цилиндр, Ну-ка, бери лампу. О, нифига себе. Здесь еще ничего, первый вообще жопа. Да? Ну-ка, первый покажи. Ну, первый, вот смотри, первый как будто с болгарки уберем надо. Вот это оказывается их не попробуй, братан. Как будто с болгарки А как это мотор может масло не есть? Они болезни, братан, не есть масло. Как не ест? Тут вообще впадина такая. Ты стружка смотри, здесь упал, гильза. Стружка? Да, это вот от гильзы, что ли? Да. Офигеть, смотри. Это вот это, получается, он задрал и сюда выкинул, да? Да. Ты смотри, половины нету, брат. Офигеть, такая сильная. Нет, так ты мне объясни, как может через вот эту вот впадину не закидывать масло? Я понять не могу, братан. Вот и сломало. Что, тогда надо стандартные поршни? Гильзы нужны стандартные поршни, кольца, да? Да. Ну-ка. Офигеть. Понятно. Короче, заказываем детали, да? Не, надо, первый надо, только надо совозить, братан. Он что скажет? Блок, анимал надо отпустить. Ребята, всем привет! Ну что, прошло уже, наверное, больше недели. Или где-то около того. И пришли нам гильзы. Вот они, гильзы. На этот злополучный двигатель. Неудачный, да, по многим мнениям. G4NA. Вот тут гелики летают, что не перестроиться даже. Еду к Мише, короче, сейчас. И мы повезем их токарю. Ну-ка, Миш, поверни-ка его чуть-чуть к низу наклони. Вот это наш, да? Да, это наш. Это тоже мой. Смотри, везде автовель, зеленые коробки. Везде автовель. Ну что, ребята, вот такие вот дела. Значит, убедился сам в печальности этих моторов. Пишите в комментариях, пожалуйста, кто владеет таким автомобилем, у кого такого не произошло, сколько пробег. Это очень интересно для статистики.
Ну а на этот автомобиль я заказал поршни, кольца, прокладки, болты ГБЦ и все, что нужно. Теперь мы ждем, так что продолжение следует. Будем собирать движок. Всем пока.